привет, с вами Кэдди Кэт, и сегодня я буду снимать видео. Я вам покажу, как построить вот такой вот красивый камин. Он небольшой, но очень красивый, и мы погнали. Для начала мы берем адский камень, и здесь просто где-нибудь ставим. Потом по бокам ставим кирпичные блоки, и вот здесь еще один, и поджигаем. Теперь мы берем кирпичные ступеньки. И вот так вот все расставляем. И вот здесь вот так вот по бокам. И вот здесь все накрываем блоком. И теперь вверх строим 3 блока. Раз, два, три. И ставим каменную плиту. И все, вот наш камин и готов. И кому понравился этот камин, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал, кто еще не подписан. И всем пока!